4 часа. Сидим мы с конфеточкой у каминчика. Такая у нас такая атмосфера вечерняя. На улице ночь. Кайф и тишина, да? У нас конфеточка сделала прекрасные все волосики. Длинные такие. Вау. Просто топчик. Пьем темненькое. Пьешь темненькое, да? Да. Ух ты. Рассуждаем мы о бандитах, да, из 90-х. Да. Возможно ли такие герои нашего времени, точнее того времени сейчас? Нет. Эти герои все уже ушли в закат. Так что остаются герои только нашего времени. А герои нашего времени — это мы с конфеточкой. Мы потом расскажем, почему. Мы самые главные герои нашего времени, ребята. Запомните это раз и навсегда.